Ну что, друзья, можно подвести итоги сегодняшнего выхода в лес, в озеро. Запалил небольшой костерчик, сейчас погреюсь, попью чаю и, пожалуй, можно возвращаться домой. Улов сегодня совершенно никакой, пару окушков маленьких, даже брать их не стал. Вот. Но это не самое важное и не самое главное. Я получил удовольствие от леса, от природы. Я думаю, этого вполне достаточно. Вот благодать. Посмотрите, какая благодать. Ну опять же костерок, чаек. Вот такие дела.